Это программа «Донбасс Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Сегодня в программе. Насколько эффективно проходит перезагрузка власти в Славянском районе? Надеемся, что будет что-то лучше. Кто помогает людям на оккупированных территориях восстанавливать жилье? Нам не говорит, бабушка, никто ничего ремонтировать в этом году не будет. Чувствуют ли жители приграничных городов угрозу возобновления конфликта? Я нашел пулю, в центре нашел, нашел у сестры, возле порога нашел пулю. На майские праздники всегда увеличивается миграция через линию разграничения. Люди едут проведать родственников, привести в порядок могилы, кладбища и оставленные дома. Боятся ли на Донбассе возобновления боевых действий в эти дни, узнавали журналисты Донбасс Реалии у жителей так называемой серой зоны. Конечно, боюсь. Потому что стреляют. А куда она полетит? Мина или пуля? Я нашел пулю в центре, нашел, нашел у сестры возле порога, нашел пулю. Не боюсь ничего. Мы это уже прошли, никуда не уезжали, бомбили, не бомбили. И на месте будем дома. Не боюсь, у меня защитники на горе стоят. Да ну мы не боимся этого. Я думаю, что этого не будет. У нас стоять такие вот все ребята, никто, мы не видели, чтобы они выпивали там или что. Так что мы этого не боимся. А та сторона? А до ту сторону, вы знаете, я туда никогда не касаюсь. И за ту сторону ничего не знаю. Меня как-то мало интересует. Нам вот это бы тут был мир. Я думаю, что на праздники они тоже не начнут. Что ж они, они же тоже, наверное, люди. И знают, что на этой стороне в них родственники живут. Так что я думаю, что не будет. Да как же не боимся. И вчера стреляли, видала как летят, жутко страшно. Тем временем в Украине новое министерство и новый министр по делам оккупированных территорий и временно перемещенных лиц. Министр Вадим Черныш сегодня в студии Радио Свобода. Здравствуйте, Вадим. Здравствуйте. Министерство только создано, да. и, насколько известно из ваших предыдущих интервью, сейчас даже еще не сформирован штат людей, которые бы начали активно заниматься оккупированными территориями. Именно так да, воспринимается Донецк да. и Луганск с точки зрения государственного служащего сейчас? Нет, Донецк и Луганск воспринимаются как неконтролируемая территория. Правительством? Конечно. Ну, название не совсем, если бы мы его сделали очень длинным и охватили бы в названии все проблемы, с которыми мы должны которыми мы должны заниматься, то название было бы очень длинным. Поэтому есть по законодательству оккупированные территории, это территория автономной республики Крым, и неподконтрольные территории, это отдельные районы Донецкой и Луганской областей. Часто можно услышать в прессе и в выступлениях общественных активистов, что Донбасс и жители Донбасса необходимо каким-то образом привести к осознанию, что кто-то виноват в событиях, которые произошли в 2014 году. Какова позиция вашего министерства, и может быть ваша личная позиция по отношению к жителям, оставшимся на оккупированных территориях или неподконтрольных территориях? Я хочу сказать, что все же министерство ну, сейчас еще не в полной мере функционально. Да? Я надеюсь, мы очень быстро наберем функциональность. Поэтому, конечно, мы основываемся на том, что у нас есть два органа предыдущих агентства по восстановлению и служба по Крыму и городу Севастополю. И, конечно, мы проводим все-таки какую-то работу сейчас и внутреннюю дискуссию. Однако моя личная позиция, которую я сейчас озвучу, она будет одной из основных, которая будет дальше, дальше разрабатывать, на основании которой будут разрабатываться все стратегии и документы министерства. Это позиция такая, что там живут граждане Украины. Эти граждане Украины точно как и все остальные, пользуются равными правами. То, что украинское государство должно ценить и уважать всех своих граждан, для меня истина, и это не подлежит всяческому сомнению ни с юридической, ни с моральной точки зрения. Однако, к сожалению, многие граждане Украины, имеющие украинские паспорта, совершили целый ряд тяжких преступлений. И, безусловно, это не все люди, которые живут сейчас на неподконтрольной территории. Такие граждане Украины которые совершили тяжкие преступления, у которых руки по локоть в крови, конечно же, будут наказаны рано или поздно по украинскому законодательству на основании также и международных документов. Однако это не говорит о том, что все люди там запятнали себя кровью. То есть, поэтому для меня очевидно, что мы должны стремиться реинтегрировать эти территории не только так, как об этом говорят, получить контроль на территории, контроль над, над границей. Мы должны сделать так, чтобы эти люди, которые проживают на территории, которые временно не контролируются украинским правительством, стали полноценной частью украинского общества, единого. Жители Луганска своими силами ремонтируют дома, пострадавшие от обстрелов в ходе активной фазы военного конфликта. Помощи ждать неоткуда. Украина осталась по другую сторону линии разграничения, а сепаратисты не торопятся восстанавливать жилой сектор. Вот это, окно, ну, так по, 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 вот это окно полностью вылетело с этими срамами, усами. И вот эти два полностью вылетели. Дом Анны Стефановны попал под обстрел летом 2014 года. Снаряд разорвался прямо под забором. Осколки прошили стену дома насквозь. Уже два года пенсионерка обивает пороги социальных служб в Луганске. На власти группировки ЛНР. Їй Я зайшла, підійшла до якогось. Окна. Кажу, дівчина так і так, хата пострадала, окон немає, криша розбита. А вона мені каже, бабуся, ніхто нічого ремонтувати в цьому році не буде. Діти Анна Стефановни виїхали з Луганська в самому початку конфлікту, і жінка залишилася своєю бідою наїдині, але не стала опускати руки. Под самый потолок Уло. Завалене повністю, чуть не насквозь. Вот Загад пенсіонерка в одиночку почти привела дом в порядок. Замінила окна, починила кришу, кое-как заложила шифером сломаний забор. Я його так поставила, шифер, а вітер як підніметься і все поваляє, поваляло, побило. Так я тоді знайшла веревку. И попривязывала, и вот же привязаны. Дом выглядит почти благополучным, но полностью заделать дыры в стене Анне Стефановне непосредственно Скромного пособия не хватает даже на жизнь. Тут, тут попортало и пластик, чешуну, утеплитель тут подорвало. И что теперь делать, как его тут заделывать? Да за что заделывать. Как получишь эти... 2000 рублей. И не знаешь, куда их девать. Чи услуги платить, чи в аптеку бихте за лекарством, а есть вже хлеб чаем. Разбитые дома уже стали привычной деталью луганского пейзажа. Многие из них брошены. Хозяева выехали за пределы опасной зоны, погибли или пропали без вести. Николай Самарцев, Андрей Дегтяренко. Для Донбасс-Реалии. Радио Свобода. Скажите, какие существуют сейчас способы помощи людям, оставшимся в оккупированных неподконтрольных районах Донецкой и Луганской областей? Как Киев, центральное правительство может протянуть руку помощи туда, в те районы, куда фактически государственные служащие не может приехать? Да, действительно, это большая проблема. Мы несколько раз, как государство, предлагали, в том числе и гуманитарную помощь от государственных органов населению, которые проживают на территориях, которые не контролируются центральным правительством. Однако нам было отказано, и людям было отказано в получении такой помощи. И поэтому мы сделали все возможное, как государство. Все государственные органы сделали все возможное для того, чтобы независимые, так сказать, посреднические усилия Организации Объединенных Наций, Международного комитета Красного Креста, направленные на, по, на помощь, гуманитарную помощь населению, которое пострадало, пострадало вследствие этого конфликта, была направлена через линию соприкосновения и через украинскую границу на входе, либо закупленные товары на территории Украины отправлялись туда международными гуманитарными организациями в рамках гуманитарного права. И Украина для этого сделала максимум усилий, облегчила процедуры, открыла пункты пересечения, дополнительный, вот вы знаете, в Золотом был открыт. Это все для обеспечения гуманитарного доступа. Ну, это, для того, чтобы мы понимали правильно цифры, это сотни миллионов долларов. Я имею в виду общие объемы помощи. И, конечно же, мы не можем там оперировать, поэтому мы полагаемся на наших партнеров, которые могут там работать, хотя вы знаете, что их там тоже блокируют. Это первое. А второе все же, мы должны использовать тот потенциал, который у нас есть в виде внутренне перемещенных лиц. Ведь все они имеют родственников, знакомых, друзей на неподконтрольных территориях. И мы должны дать им возможность привести своим семьям покушать, может быть, помочь деньгами, проведать, помочь и так далее. И это движение через линию соприкосновения э, должно быть настолько максимально понятным и простым, чтобы обеспечить таким людям возможность помогать своим родственникам. В студии «Радио Свобода» министр по делам оккупированных территорий и временно перемещенных лиц Вадим Черныш. У меня к вам в связи с этим вопрос насчет помощи. А почему же тогда не отменить эту норму, что ввозить можно не больше 50 килограмм? Знаете, когда к нам приезжают в Краматорск или в Славянск, Наши коллеги, журналисты из неподконтрольных территорий, они с собой уже берут специальные весы, взвешивают да. количество этих пакетов. Это же ведь просто. И это бы сняло напряжение, наверное. Значит, есть две, две вещи, о которых нужно сказать в этом контексте. Первое. Вы знаете, что отрабатывалась и в рамках Минского процесса идея создания так называемых гуманитарно-логистических центров. Несколько месяцев назад ну, они были запущены. И мы смотрели, ну, я имею в виду государство, смотрело, как они будут работать. И, конечно же, ну, мы будем констатировать факт, это далеко от совершенства, как работают эти центры. Фактически они бездействуют. Да, особенно в зимний период, когда ну, практически из-за погодных условий там, невозможно было. Поэтому э, в свое время... И, кстати, эти нормы появились в законе относительно того, что нелегальное, так сказать, перемещение товаров было через линию соприкосновения. Была ссылочная норма, по которой предыдущий кабинет министров должен был разработать порядок перемещения товаров через линию соприкосновения. И он застрял, потерялся в недрах украинской бюрократии. Там как раз по согласованию с СБУ кабинет министров должен был бы Определить порядок и перемещение не только, ну и товаров в том числе. Э, к сожалению, этот порядок еще не принят, хотя прямая норма закона есть. Мы сейчас работаем тесно со службой безопасности, которая там также упомянута в этом законе, для того, чтобы э, выписать и определить эти процедуры, поскольку вы знаете, режим антитеррористической операции предполагает контроль со службой а безопасности. А достаточно ли у вас полномочий? У вас, как министра, и эти полномочия вам уже, так сказать, передали для того, Нет чтобы. Еще. Координировать этот процесс? Еще нет. Этот процесс мы по накатанной ведем от агентства. То есть мы работаем тесно. Агентство по вопросам восстановления, восстановления Донбасса. Донбасса. да. Хотя мы тоже этим не должны были бы заниматься, но фактически занимались. И эта дискуссия ведется между службами или сектором безопасности и гражданскими министерствами относительно видов, и порядка перемещения товаров. Мы в ближайшее время инициируем соответствующее совещание. Я вам скажу, что со стороны силовиков тоже есть предложение, как, как скажем так, либо запустить работу гуманитарно-логистических центров эффективную, либо определить другим путем, как мы будем позволять людям. Вы знаете, международные организации говорят о том, что есть некая связь между количеством коммерческих товаров первой необходимости, которые поставляются на, на неподконтрольную территорию. В виде гуманитарной И помощи. Гуманитарной помощи uh -huh. да. То есть есть определенная связь, мы ее изучаем сейчас с лучшими специалистами мировыми. И, конечно же, предложим правительству свой вариант решения вопроса. Но если брать в целом если позволите, конечно, то мы должны сохранять связь с этой территорией не только в культурной сфере или не только поставив вышку и вещая туда, хотя я сомневаюсь, что это станет эффективным, поскольку на каждую меру будет контрмера. А мы должны сделать все, чтобы люди находили возможности контактировать друг с другом. Если это человек, который хочет приехать на украинскую территорию, ну, на подконтрольную, украинскую подконтрольную, украинскую неподконтрольную, неподконтрольной, он должен иметь возможность чувствовать себя здесь полноправным гражданином. То есть он должен иметь доступ ко всем сервисам, должен иметь доступ ко всей розничной торговле и так далее и тому подобное. Но он и есть полнопр... полноправный Но... гражданин этого государства? Конечно, так в этом нет сомнений. То есть, ну, Он поэтому и должен пользоваться всеми, всеми благами, которые предоставляет Украина. Он должен гордиться своим украинским гражданством. Для этого государство должно предоставить ему такую Скажите, возможность. Скажите, а как вы оцениваете предложение некоторых политиков открыть железнодорожное сообщение с городом Донецком? Ведь если люди могут переселиться... Пересекать дорогу в виде автобуса либо машины, то кто мешает пересекать эту дорогу а, на ЖД вагоне? Да, да. Я знаю, и это предложение высказывалось европейскими политиками, представителями ОБСЕ. Мы его рассматривали. Значит, в настоящий момент самый главный вопрос, который есть в данной связи который не позволяет дискутировать, это наличие пунктов перехода э и пересечения линий соприкосновения железнодорожных. Мы хотели начать с того, что попробовать гуманитарные грузы доставлять по железной дороге и посмотреть, как это в принципе работает. Но логистика сейчас была настроена таким образом, что... Э Скажем так, гуманитарные организации все-таки ориентируются на, трак, на грузовики, которые пересекают линии Но соприкосновения. Но логистика ведь выстраивается самим государством? Э -э нет, мы предложили, у нас есть по приказу 415 СБУ, который принят Службой безопасности Украины для пересечения линии соприкосновения, несколько железнодорожных коридоров. И они практически не используются только для угля. И воп вопрос, самый главный, это безопасность. И вы же видите, что происходит. То есть, смотрите, даже технически проходит один раз, если бы гипотетически мы, мы скажем так, согласовали этот вопрос, один раз в сутки проходит... Но та же безопасность касается и Еленовки, например, Я... и других пропускных ну... пунктов. Вы же видите, что никто не гарантирует и на машине, если вы едете или автобусе вам безопасное пересечение. Я имею в виду пути. Пути. То есть, смотрите, если один раз в сутки проходит, например, вагон ну или поезд, и 24 часа каждый раз надо делать обход. Мы это видели по ремонту линии электропередач. Заходит э, бригада, которая делает диагностику. После этого она уходит. На следующий день ремонтники уже не могут зайти, появляются мины, растяжки и так далее. То есть, э, уладить, вот даже по тем же пунктам пересечения для автомобилей, мы никак не можем так называемые их называют раньше круги безопасности вокруг них сделать. То есть я не представляю, как это сделать сейчас именно по вопросам безопасности. А но можете, мы ли этот вы, вопрос можете ли вы себе представить, как, например, можно изменить каким-то образом ситуацию в серой зоне, либо на освобожденной территории с точки зрения гражданских каких-то механизмов и элементов, как, например, сейчас активно ведется дискуссия о децентрализации, может быть, влияние гражданского общества, это в векторе вашего министерства да. этот вопрос находится? Однозначно находится. Мы разработали концепцию государственной программы. Она разрабатывалась вместе с общественными организациями и с представителями Мирового банка и Организации Объединенных Наций. В этой программе задекларирован подход, ориентированный на громады, на общины, которые, скажем так, должны в сфере децентрализации получить дополнительные полномочия. Но мы разделяем это на две... Ветки. Это об, обычная способна ли эта община э, управлять своими делами? Или ее надо потренировать и дать ей соответствующие ресурсы? Но эти общины, расположенные на подконтрольной территории, вблизи линии соприкосновения, нуждаются не просто в дополнительных ресурсах в связи с децентрализацией. Они еще нужны, им еще нужны дополнительные ресурсы на реагирование на конфликт, на постконфликтное восстановление. Поэтому в основные направления бюджетной политики наше министерство будет предлагать специальные программы которые бы позволили из государственного бюджета выделять средства на программы по восстановлению и строительству мира в данных общинах. То есть мира Согласие между переселенцами и теми, кто живет. А и... также между бывшими комбатантами или mm -hmm. военными, которые там дислоцированы. Эти программы также важны, потому что никто не инвестирует, если нет стабильности, нет гражданского согласия. Mm -hmm. Конечно, у нас есть целое видение, оно изложено в концептуальном документе. Надеемся, что правительство одобрит его, и дальше мы начнем работать над программой. В Донецкой области в рамках децентрализации впервые прошли выборы глав объединенных громад. 24 апреля жители Черкасской объединенной громады в Славянском районе выбрали трех старост. Как голосовали люди и произошла ли перезагрузка власти, об этом в нашем сюжете. В Черкасскую объединенную громаду Славянского района входят 11 сел и более чем 11 тысяч жителей. С 1 января они живут с общим бюджетом. А 24 апреля жители громады впервые в Донецкой области выбирали старост. Избиратели голосовали с надеждой на решение проблем. Проблема с водой. Питьевая вода. Это самое главное. У нас воды нету толком. Если человек этот решит эту проблему, уже, уже это будет хорошо. А проблем вообще-то много, не только вот так. И клуб, и школа в нас же, и освещение. И освещение нема. Ой, ну мы украинцы вообще как привыкли надеяться, и мы надеемся, что будет что-то лучше. Именно нашу объединенная громада, именно нашу. может новые люди, молодые придут. Старосты будут голосовать за бюджет и представлять интересы людей. Объединенная громада уже защитила проектов на 44 миллиона. Это и ремонты водопровода, и очистных сооружений, и другие. Никогда отдельно э, ни одна громада не могла себе позволить, например, э, купить э, 200 фонарей. Сейчас в бюджете Сейлочной Рады, объединенной территориальной громады Черкасской, в этом году предусмотрено 200 тысяч гривен, и этот платеж уже прошел. Впереди у громады не только работа над проектами, но и продолжение административной реформы. Статут им теперь нужно утвердить громады, в котором они опишут территорию и полномочия жителей, и возможности старост. Затем в ближайшее время ждет реформа образовательная. Это скоро будет формироваться округа где выбирается опорная школа и школы филии. Выборы старост прошли без нарушений. Явка составила около 43%. Выбрали сельского депутата, специалиста сельского совета и школьного психолога. Самому младшему старости 27 лет. Уже с мая они будут голосовать за распределение бюджетных денег. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии. Радио Свобода. В студии министр по делам оккупированных территорий временно перемещенных лиц Вадим Черныш. Вадим, что делать с проблемами вынужденных переселенцев, оказавшихся один на один с государственной бюрократической машиной, с этими всевозможными штампами на справках, с доказательством того, что вы не мошенник и не аферист, получающий... Пособия из государственного бюджета и можно ли назвать вас вот адвокатом этих людей? Или, да, или наоборот, конечно нет, или конечно. прокурором. Нет, нет, конечно же, адвокатом. Вы знаете, что в соответствии с действующим законодательством, которое не то, что не идеально, оно противоречит один закон противоречит другому. Мы имеем, кстати, два базовых закона я сейчас их упомяну. Вы знаете, что основная функция регистрации и выплаты пособий лежит на Министерстве социальной политики Украины. Однако мы с новым министром уже несколько раз обсуждали эту тему. Также и после встречи с представителями неправительственных организаций, гражданского общества, соответствующие инициативы от нас уже ушли на Министерство социальной политики для совместной группы, дискуссий и так далее. Однако скажу, что ключ в проблему, также корень проблемы лежит и в действующем законодательстве. Мы имеем два закона, которые прямо противоположно описывают ситуацию, что же есть справка так называемая переселенца. В одном из законов, профильным по ВПО, предусмотрено, что справка является подтверждением места жительства переселенца. Однако в законе о свободе выбора места проживания указано, что этот документ подтверждает только временное пребывание до 6 месяцев на той или иной территории. Таким образом мы видим диссонанс даже в двух законах. То есть, первых а, надо привести в норму законодательную базу, дать основания всем правительственным, правительственным органам как органам исполнительной власти реализовать политику ПВП, по а во-вторых, надо понимать, что эти люди ну, реально уязвимы больше, чем люди, которые в принимающих громадах живут, поскольку они бросили все, они уехали, они сделали э, свой выбор и, может быть, э, здесь им в два раза тяжелее. Но мы смотрим на эту проблему по международным стандартам, как, опять-таки, возвращаясь на уровень громад, ведь переселенцы не живут в воздухе, они живут в конкретной громаде. И есть громады более богатые, более успешные, есть менее успешные. Поэтому мы должны оценивать возможности для переселенцев в получении работы, в открытии или реализации тех или иных проектов, исходя из особенностей тех не регионов, подчеркиваю, а общин, куда приехали эти переселенцы. У меня последний к вам вопрос. Известен ли уже бюджет вашего министерства Нет. и какие основные статьи расходов? Это самый больной для меня вопрос. Я долгое время как глава агентства уже об этом много говорил, не имел ни бюджета, ни персонала похожая ситуация сейчас. Надо для того, чтобы запустить министерство на полную, нужно иметь строчку в законе Украины о государственном бюджете. Мы будем пользоваться сейчас теми механизмами, которые остались от агентства и от службы, уже упомянутой. Однако я вас уверяю в том, что у нас сейчас работают люди, которые уже натренированы, в том числе и лучшими экспертами международными, выполнять и понимать эти функции. И плюс, очень сильно помогают неправительственные организации и международные организации, которые дают нам бесплатно экспертов или людей активных, которые так или иначе помогают в нашей работе. Я надеюсь, что это сотрудничество и дальше продолжится. Без него мы, конечно, не справимся. Спасибо вам за участие. Сегодня в программе в студии «Радио Свобода» был министр по делам оккупированных территорий и временно перемещенных лиц Вадим Черныш. Напомню нашим зрителям, что этот выпуск программы «Донбасс. Реалии» вы всегда можете найти на нашем сайте Украинской службы «Радио Свобода» или на YouTube-канале. Также рекомендую подписаться на «Радио Свобода» в социальных сетях, чтобы быть в курсе самых последних новостей как Донбасса, так и всей Украины. А также каждый день выходит еще и радиоверсия «Донбасс. Реалии». А сегодня на этом все. До свидания.